Кашель у детей грудного возраста, доктора. У новорожденных кашля нет. У новорожденных кашель редкое явление, потому что кашлевой рефлекс формируется к концу 3-го месяца. До 3 месяцев только чихание. Если у новорожденного чихание, это эквивалент кашля, надо бить тревогу, доктора. Понимаете? И помнить о том, что появление вот у новорожденного чихания или такое подкашливание, оно может быть признаком врожденной патологии и требует тщательного обследования. Куда надо отправить ребенка? На рентген органов грудной клетки обязательно. По показаниям, если надо, сделать бронхоскопию. Если необходимо, контрастное исследование пищевода, почему есть трахеопищеводные анастомозы, которые дают тоже этот кашель. По показаниям ангиография, сцинтиграфия, радиоизотопные исследования, определение альфа-1 антитрипсина в крови, проведение потовой пробы для исключения муковисцидоза и генетическое обследование. Вот это весь комплекс, который рекомендуется для проведения, если у маленького ребенка такой постоянный кашель, который вас беспокоит. Затяжной кашель, дифференциальная диагностика.